Михримах заботится о повелителе. И своих братьях тебе предстоит отныне. Ты должна быть бесстрашной. Тебе потребуется много сил. Ты мой прекрасный ангел. Все, что необходимо, уже есть у тебя. Селим, избавься от страхов. Злость и гнев порождает именно страх. Придет время, будь храбрым. Одной лишь храбростью ты сможешь получить то, чего заслуживаешь. Да не скупится твое сердце на милосердие. Но ты всегда должен принимать решения как правитель. Иногда бывают моменты, когда, чтобы выжить и победить, не следует замечать голос милосердия в сердце. Пообещай мне, Бейзет, что сбережешь себя, что выживешь во что бы то ни стало. Эти сундуки я приготовила для своих сыновей. Селим и Бейзет должны получить их. А что в них такое, госпожа моя? Делай то, что я говорю тебе. Однако не сейчас. Только лишь когда я покину этот мир. Тогда отошлешь их. Сразу после моих похорон. Смерть каждого имеет свой особенный цвет. Моя местами окутана языками алого пламени, а местами напоминает небесно-голубые и изумрудно-зеленые морские глубины. Для каждого человека рай представляет собой что-то свое. Для меня рай — это бесконечно наблюдать, как природа зеленеет и расцветает. Мой рай — это сад, созданный целиком и полностью любовью и ее плодами. Я, Александра Роксолана, рабыня, которую продали во дворец османского правителя. Рабыня, которую везли через реку Днепр, через Черное море. Рабыня, потерявшая своих мать и отца, сестру и брата, всех, кого любила. Александра, что, окруженная огромными волнами, молилась, чтобы умереть и воссоединиться с родными в раю. Александра, в 17 лет познавшая великое горе и подлость этого мира, в один день повзрослевшая на 1000 лет, отказавшаяся от жизни. Несчастная, одинокая Александра. Я Александра Роксолана. Я никому не говорила о своем горе. Ни с кем не делила его. Я вырвала его из себя. Выплеснула в море, где его забрали волны и унесли прочь. На все, что причиняло мне нестерпимую боль, я отвечала смехом. Я лила слезы лишь по своей семье. Я пошла вопреки судьбе, превратив девушку-рабыню в могущественную госпожу. И вот я там, где навсегда изменилась моя жизнь и судьба. Во дворце султана Сулеймана. Этот дворец, который сначала я хотела сжечь, ныне служит мне домом, родным очагом. Могла ли я знать, что мое сердце, когда-то замиравшее от жажды мести,
вновь будет биться ради любви. Я Хюрем, рабыня султана Сулеймана, его наложница, его госпожа, мать пятерых его детей, его законная супруга Хюрем. Я была любима, но также и ненавидима. Я даровала жизни и забирала. Простая рабыня, я поднялась на самую вершину. Я прошла огонь и воду. Я зажигала пламя и заставляла его гаснуть. Почему до сих пор не явился лекарь? Сулейма. Хюрем. Я ухожу. Не отрывает моих глаз взгляда. И возьми меня за руку.
Хюрем Султан. Я душа всех женщин этого мира. И все мое существо заключено в любви владыки моего сердца. Сулейман. Говори, госпожа моя. Много лет назад ты написал мне стихотворение. Прочитай его, прошу тебя. Душистый цветок мой, любовь, сияющая луна, главное сокровище, смысл бытия, сама красота моя. Ты моя жизнь, ты моя госпожа, ты поишь меня водами райской реки, молодость моя, бытия моего радость, праздник дней моих, все ты, смеющаяся роза. Ты словно сад, что благоухает розовыми цветами, питаешь вдохновением. Подобно плодородной земле. Ты мое утро, мой день, ты мой вечер, мое сокровище, сладость и радость моя. Ты освещаешь мою жизнь и в темноте моей спальни. Ты пылаешь, словно цветок тюльпана. Взываю к тебе,
О, мудрая госпожа моя, дай мне совет. Ты зеркало моей души в этом мире. Ты госпожа моя. Ты владычица моего сердца. Любовь, словно пророческое откровение. Я влюблен, и ты, та, чей образ живет в моем сердце. Моя возлюбленная стоит красот Стамбула, славы Крамана, моих бескрайних владений в Анатолии и Румелии, драгоценных камней Бадахшана, шелка из Кипчака, памятников Багдада и специй из Хорасана. Твои глаза — мятежные грозы. Я болен тобой. Если умереть мне суждено, то кровь моя не избежит твоей руки. Моя прекрасная немусульманка, помоги мне, помоги. Хюрем. Хюрем. Под окнами твоими гуляя, я все время тебя восхваляю. Мои глаза полны слез, сердце болью тоски. Я пьян сладкой любовью, я мухиби. Омойте чистыми водами свое сердце и свою душу. Пусть уйдет все бренное, и вы перестанете взирать с тоской на пыльную, грешную землю. Да вернутся ваши очи в сторону неба. Разве не любовь является сутью всего, что сотворено в этом мире? Остальное все бренно, оно уходит, умирает. Но только не любовь. Лишь любовь способна пребывать в мире вечно.
сын Адама. Ты словно восток, когда приходишь в этот мир. Словно запад, когда ты умираешь. Только эти восток и запад принадлежат иному небосводу. Ибо то небо, что лицезреешь ты, так же бренно. Оно приходит в мир и уходит. Истинные же небеса сокрыты внутри тебя. Отрежь крылья любви и попробуй взлететь без них. Но если крылья любви становятся сильными и могучими, то растворяются тоска и печаль, рожденные безысходностью пути жизни. Закрой глаза от внешнего мира, ибо в глубине твоих очей отражается мир иной, а ты даже не знаешь об этом. Так отведи же свой взор от зримого мира и направь его в сторону другого, сокрытого в глубине твоих очей. И помни, стоит тебе только закрыть глаза, как зримый мир растворится без остатка. Ибо твое сердце словно кровь здания, а отверстие в крови — твои чувства. Не будет в нем отверстий, и ты не сможешь получить доступ к воде, которая попадает на этот кров. От начала и до конца, так, как она записана на страницах твоего сердца. Не думай о моем языке, ибо придет время и не останется ни языка, ни губ. Тело человека подобно луку, стрелы же, произносимые им слова, его дыхание. И когда стрела улетела, лук становится бесполезным. Thank you.
Отныне это мое сердце, Хюрем. Пройдут века, мое сердце будет биться здесь. Могу ли я умолять тебя об одном? Исполни мою последнюю волю, Сулейман. Пускай меня похоронят здесь, в твоем сердце.